Всем доброй ночи. У нас после вчерашнего эфира везде поднялся сильный ветер. И он, конечно же, опасен, потому что тут рядом все же дома, а деревья слишком близко расположены. И, кроме того, здесь много молодых деревьев, которые могут не выдержать этой силы ветра. Поэтому я буду сейчас останавливать ветер, а вы наблюдайте. Видите, какой он сильный. Как только остановится, вы сами увидите. Летучие, могучие, не войте, не шумите, крылья опустите, на землю сложите. Летучие, могучие, не войте, не шумите, крылья сложите, на землю опустите. Летучие, могучие, не войте, не шумите, крылья сложите, на землю опустите. Сухой губы, ключ, замок. Сухой губы, ключ, замок, как я сказала, так и будет. Как верный пес у ног хозяина ложится, так и ветер слову моему сейчас покорится и прекратится. Как верный пес у ног хозяина своего ложится, так и от слов моих ветер прекратится, и слову моему покорится. Летучие, могучие, не войте, не шумите, крылья свои опустите, на землю сложите. Летучие, могучие, не войте, не шумите, крылья свои опустите, на землю сложите. Летучие, могучие, не войте, не шумите, крылья сложите, на землю опустите. Воюет со мной. Конечно, не просто покорять стихию. Летучие, могучие, не войте, не шумите, крылья сложите, на землю опустите. Как верный пес у ног хозяина ложится, так от слов моих ветер мне покорится и прекратится. Как верный пес у ног хозяина ложится, так от слов моих могучих ветер прекратится. Летучие, могучие, не войте, не шумите, крылья сложите, на землю сойдите. Летучие, могучие, не войте, не шумите, крылья сложите, на землю сойдите. Как у ног хозяина верный пес ложится, так от слов моих ветер прекратится. Деревья, не шелохнитесь, стойте на месте, как древние замки стоят и не падают. Деревья, не шелохнитесь, стойте на месте, как древние замки стоят и не падают. Не воюй со мной, не воюй, успокойся. Все равно остановишься. Летучие, могучие, не войте, не шумите, крылья сложите, на землю сойдите. Опускайтесь на землю, сыновья Борея. Опускайтесь на землю, сыновья Борея. Опускайтесь на землю, сыновья Борея. День и ночь. День и ночь. День и ночь. День и ночь, тьма и свет. Как я скажу, так и будет. Как я скажу, так и будет. Крылья сложите, на землю сойдите. Крылья сложите, на землю сойдите. Знаете, иногда говоришь, отключаешь камеру, и все прекращается. И так бывает обидно. Вот сейчас назло не буду отключать. Подожду, пока успокоится. И покажу вам, как магия может успокоить стихию. Летучие, могучие, не войте, не шумите, крылья сложите, на землю сойдите. Летучие, могучие, не войте, не шумите, крылья сложите, на землю сойдите. Ключи от бездны в моих руках. У кого ключи, у того власть. Ключите мне переданы. А значит, как я скажу, так и сбудется. Летучие, могучие, не войте, не шумите. Крылья сложите, на землю сойдите. Летучие, могучие, не войте, не шумите. Крылья сложите, на землю сойдите. Как пес покорный ног хозяина ложится, так и от слов моих могучих ветер угомонится, ветер покорится.
ветер прекратится. Истинно так. Уже, наверное, не знаю, 5-6 часов этот ветер, поэтому он, конечно, так легко не хочет легко покоряться, но придется все же. 5 минут прошло. Стойте, деревья, не шелохнитесь. Как замки древние стоят, так и вам стоять. И с места не двинуться. Стойте, деревья, не шелохнитесь. Как замки древние на месте стоят, так и вам стоять и не шелохнуться. Стойте, деревья, с места не двигайтесь. Как замки древние на месте стоят, так и вам стоять и не шелохнуться. Не войте, не шумейте, крылья свои опустите, на землю сложите. Летучие могучие. Не войте, не шумейте, крылья свои сложите, на землю сойдите. Летучие могучие, не войте, не шумейте. Крылья сложите, на землю сойдите. Успокаивайся, вот так вот. Как у хозяйских ног верный пес сложится, так что от слова моего буря прекратится. Могучий, не войте, не шумите, крылья сложите, на землю сойдите, летучие, могучие, не войте, не шумите. Крылья сложите, на землю сойдите, сыновья Борея, послушайте меня, сыновья Борея, послушайте меня, угомонитесь, успокойтесь, замрите. Заклинаю вас севером и югом, западом и востоком, и всеми силами, и всеми духами, и когортами демонов, и светлыми легионами, и через то сила ваша в моей власти, летучие, могучие, не войте, не шумите, крылья сложите, на землю сойдите, летучие, могучие, не войте, не шумите, крылья сложите, на землю сойдите, летучие, могучие, не войте, не шумите, крылья сложите, на землю сойдите, все равно будете делать, как я скажу. Сложите, на землю сойдите. Успокойся, ветер. Угомонись, буря. Угомонись, буря. Успокойся, ветер. Угомонись, буря. Успокойся, ветер. Угомонись, буря. Остановись, остановись, остановись. Остановись, воли мои, покорись. Не воюй со мной, все равно остановишься. Не воюй со мной, все равно остановишься. Угомонись, остановись, остановись, успокойся. Успокойся, усмирись, покорись. Успокойся, успокойся. Успокойся, остановись. Смирись, покорись. Смирись, покорись. Остановись. Сыновья Борея, не шумите, не войте, крылья сложите, на землю сойдите. Сыновья Борея, не войте, не шумите, крылья сложите, на землю сойдите. Не злись, не злись, не злись, не злись. Успокойся, успокойся. Остановись, покорись. Успокойся. У тебя очень много других дел. Летай, летай в другое место. Хватит. Оставь в покое этот лес. Иди, давай, иди. Уходи. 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 Верный пес, но хозяин ложится, как от слов моих могучих. Буря усмирится, буря покорится, не остановится. Как верный пес, он от хозяина ложится, так от могучих слов моих буря успокоится и остановится и покорится. Летучие, могучие, не войте, не шумите,
крылья сложите, на землю сойдите. Летучие, могучие, не войте, не шумите, крылья сложите, на землю сойдите. Как верный пес у ног хозяева ложится, так от слов моих буря прекратится. Как верный пес у ног хозяина ложится, так от слов моих буря прекратится. Летучие, могучие, не войте, не шумите, на землю сойдите, крылья сложите. Успокойся, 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 поднимись на небеса. Иди наверх, у тебя там много-много дел, много забот. Иди наверх, уходи наверх. Оставь деревья, покинь деревья. Не трогай лес, уходи. Смирись, успокойся. Уходи. Не трогай лес. Как верный пес у ног хозяина ложится, так от слов моих буря прекратится. Как верный пес у ног хозяина ложится, так от слов моих буря прекратится. Летучие, могучие, не войте, не шумите, крылья сложите, на землю сойдите. Летучие, могучие, не войте, не шумите, крылья сложите, на землю сойдите. Сыновья Борея, уходите. Побойствовал и хватит, разгулялась и хватит. Забери своих детей. Забери своих детей отсюда. Поднимитесь на небеса, гоните тучи, оставьте лес, оставьте деревья. Поднимись на небеса, гоните тучи, оставьте лес, оставьте деревья, уходите. Я знаю, как только я остановлю, ветер остановится. Но я вам сейчас покажу время. Смотрите. 13 число. Да? Видно? У нас 15 минут второго. Вот я сейчас ставлю на стоп, и вы увидите, что через минут 10-15 ветер остановится. Просто стихия так устроена, она не любит покоряться. И как только ты отходишь, отпускаешь заговор, сразу же останавливается, то есть сразу же слушается. Поэтому я вам показываю время, а потом покажу, через сколько времени он остановился. Читала я минут 13. Давайте. Итак, друзья мои, ветер стих. Ветер ушел подальше, шум еще слышно вдалеке. Поднялось наверх, но ветер стих. Прошло всего, давайте посмотрим, минут 10. И все. Уже постепенно уходит. Весь день был ветер. Очень тяжело было остановить, долго воевали. Всем удачи!